Сегодня я вам расскажу об одном чудодейственном средстве от кашля. Это простое средство. В состав этого средства входит 150 грамм масла сливочного, 150 грамм меда хорошего, полстакана сахарного песка и 50 грамм какао-порошок. Какао-порошок я беру хороший. Вот такой вот Красный Октябрь. Хороший, бывает и не очень иногда возьмешь. Вот, это средство. Значит, делается оно просто. Ставим на газ кастрюльку. Кастрюлька должна быть желательно с толстым дном. Ну, или, по крайней мере, такая нержавеющей стали. Положили мы сюда сливочное масло и растворяем его. Растворяем. Вот. Не до кипения, просто даем ему раствориться, этому сливочному маслу. Вот. Размешиваем его. Средство хорошо чем? Не надо, не советую бежать в аптеку, кашляете вы. Возьмите и сделайте это средство. Поверьте мне, это понравится и взрослым, и детям. Вот когда его сделаешь, в баночку зальешь, оно хранится в холодильнике целый год. Поэтому делайте смело. И делайте сразу порцию. Я вот сначала сделала половину порции. 150 грамм масла, 150 грамм меда, полстакана сахара. Сделала вот сегодня утром. У меня получилась баночка где-то около 400 грамм. Вот. А на порцию, если вы возьмете 300 грамм масла, там написана такая порция, 300 грамм масла, 300 грамм меда, стакан сахара. Так как я сделала уже половину порции, то я сейчас делаю вторую часть. Значит, масло вот у нас растворяется. Вот, мы ни в коем случае не даем ему закипеть, просто его растворяем, размягчаем. Когда масло у нас размягчилось, вот мы туда кладем мед. Мед кладем и начинаем вместе с медом все это перемешивать, чтобы масло с медом подружилась, растворилась, как бы вот вместе стала одной такой массой. Поэтому даем времени немножечко и размешиваем. Размешиваем. Когда мед с маслом у нас смешаются полностью, мы добавляем третий компонент. Это у нас будет сахарный песок. Ну, обычный сахар. Да, обычный сахарный песок. Вот сейчас мы его сюда высыпем, этот сахарный песок, в этот мед и масло. Высыпаем мы его сюда и начинаем снова перемешивать. Перемешиваем, чтобы теперь эти три компонента подружились. Мед, масло и сахарный песок. Перемешиваем. Когда они у нас полностью смешаются, делается это все быстро. Ну, максимум 10 минут вы потратите. Вот я все компоненты взвесила, у меня есть весы. Приготовила. Делается, не более 10 минут. Значит, вот мы помешиваем, не давая этому средству ни в коем случае закипеть. Масло тоже не должно кипеть, просто распускается. А сейчас мы помешиваем для того, чтобы сахар растворился в этой смеси, чтобы он не скрипел у нас на зубах. Вот. И затем, когда все это у нас перемешается, мы засыпем последний компонент. Это какао-порошок. Чем средство хорошо? Оно, во-первых, очень хорошо помогает, это раз. Так прямо в статье и написано было, что сама себе поверить не могла, до чего это средство чудодейственное. И когда к врачам пришла, те вообще удивились, как это так, такой длительный застарелый бронхит прошел в такой короткий срок. Вот. Я сегодня всю ночь кашляла. После того, как я сделала первый раз, это было до обеда, часов 10, и выпила, добавляют столовую ложку этого средства потом, столовую ложку, да, на стакан горячего молока. И выпиваешь. Пить можно сколько хочешь этих стаканов молока. Хочешь раз, хочешь 3 раза выпей. Берем какао-порошок. Главное, это пьют, не выходя на улицу. То есть нельзя выпить и идти на улицу.
обязательно дома, вечером перед сном в обязательном порядке выпить. Но даже если вы не выходите из квартиры, то можете и 2 раза выпить этот стакан горячего молока с этим средством. Получается такая вкусная шоколадная паста. Все компоненты очень вкусные. Сливочное масло у меня хорошее, дорогое. Какао-порошок, мед натуральный. И всему этому мы не даем, как говорится, закипеть. Просто вот растворяем. Постоянно это все помешивая. И пока оно будет у нас еще в теплом виде, мы его сразу потом выльем в чистую стерильную баночку. И храниться оно будет у нас в холодильнике год. При желании можно ребенку даже намазать на хлебушек и дать поесть. Или просто, например, взять вот ложечку этого средства, вот так даже, и дать вот ребенку в рот мы дадим. Вот. И это очень вкусно. Вот бабушка первый раз с утра кашлянула, а то даже и не было у меня, слава богу, кашля. Так, значит, помешиваем. Баб, что-то Помешиваем. сахар ты не очень перемешала там. Ну, бывает, конечно. Слишком сладко прям. Такой рецепт. Там потому что и мед, и сахарный песок, сладкость, но дает свой эффект. Вот так хорошо помешиваем. То есть эта паста, я уже говорила, что хранится в холодильнике год. Но вы ее можете даже побыстрее скушать. Это все не такое светлое, это просто на телефоне все отражается. Оно шоколадного цвета. Ну да, темно-шоколадного такого. Все. И выливаем теперь это в чистую стерильную баночку. Уже 7 минут. Потом оно застынет, становится очень густое. Вот так мы вылили. Туда сейчас нальем стакан молока и выпьем. Это буду не я. Вот такое средство мы с вами творили чудодейственное. Делайте все от кашля это. Значит, норма такая, если вы делаете целую норму, то берете 300 грамм сливочного масла, 300 грамм меда, стакан сахарного песка и 100 грамм какао-порошка. Я делала половину нормы. Утром вот делала, я вам показывала. И сейчас я сделала половину нормы. А если вы будете делать полную норму, где-то будет у вас грамм 800. Желаю вам крепкого здоровья, а главное верить в это средство. Да в любое дело, что ты делаешь, нужно верить, и тогда оно обязательно поможет. Всем доброго здоровья. Я не профессиональный блогер, не кулинарный. Я просто помогаю своему маленькому внуку, который ведет свой маленький канал. Всего доброго, всем до свидания. Будьте здоровы.